На красавице Волге стоит древний русский город Ярославль. Ярославлю исполнилось 950 лет. Здесь много памятников славы русского народа. В Ярославле знаменитым актером Волковым был основан русский народный театр. С именем этого города было связано творчество великого русского поэта Некрасова. 9,5 веков позади. Нынешний советский Ярославль – это город новых светлых проспектов. Это город-богатырь, крупный промышленный центр. Автомобилестроители, химики, текстильщики, машиностроители – все они радостно отметили этот юбилей. Желаем долгих лет жизни, здоровья и счастья ярославцам, жителям замечательного города на Волге.